важно. Вот тормоза Магура, вот у меня 2 комплекта, я буду ставить их там в ближайшее время, дойдет мне до них руки. МТ-5Е. Думаю, что они клевые тормоза. Обязательно нужно выбирать модель, которая называется Closer. Есть модель Opener, есть Closer. Вот модель Opener нам не подходит, хотя она продается точно так же на интернет-магазинах. И когда я купил эти тормоза, я не знал на самом деле об этом. Узнал уже впоследствии. Но мне повезло, мне пришла модель Closer. А так, ну, все-таки, если вы покупаете его без скидок, без все, без акций, там, 100 евро за комплект, так не кисло получается. Да, если так ошибиться, все это очень неприятно. Что еще хочу сказать по поводу самоката? Что хочу сказать, что сказать. Вот многие советуют заливать вот эту вот штуку антипрокол тормоза. Я считаю, что вот это вот фигня, честно говоря. Есть хорошие средства, там матюн, более жидкие. То есть нам вот такое густое, на мой взгляд, не подходит. Слишком оно густое, слишком оно... Посмотрел видео, как оно ложится в покрышку, как-то оно мне вообще доверия не внушило. То есть вот имейте в виду, потому что я вот на велосипеде тоже катался длительное время, как попадешь, иногда бывает с проколами, замучаешься. Вот надо порешать вот эти вопросы. Но только вот, наверное, все-таки не с этим средством, мне кажется, что не очень хорошее. Так, собственно говоря, что еще хотел я сказать. Хотел сказать следующее, что у нас есть такая проблема воровства самокатов. Ну, вот даже подъезжаешь к магазину, да, вот эти точки, велоточки, где можно велосипед припарковать, надо пристегивать. Вот у знакомого вели велосипед, достаточно дорогой, был пристегнут таким вот мягким тросом, мнущимся. Я купил вот такую штуку еще давно, пару лет назад, наверное. Это жесткий такой замок, велозамок. Вот. Он, считаю, что штука надежная. Я знаю, что в магазине Decathlon продается очень похожая. Стоит она 1800 рублей. И тоже жестко, вот так она крепится. Но я вот еще так придумал себе, такой ноу-хау сделал. Вот так он у меня кладется, вот так фиксируется, закрываю его, и вот так еду. То есть вот эта ручка не дает этому замку съехать. То есть удобно. У тебя замок прямо по умолчанию стоит вот на самокате, да, находится. Потом снял, подъехал в магазин, снял его, например, да, и пошел по своим делам, там, прикрепил, потом раз, опять нажать, повесил. То есть мне для заказа ничего не нужно. Обязательно нужно использовать экипировку. Шлем, каска. У меня каска, но я, честно говоря, хочу купить себе полный лицевой шлем. Потому что считаю, что падение с такого самоката это очень хреново. И нашел еще такой магазин, тоже где-то прочитал, называется ОСА. Там продаются джинсы мотоциклетные, мотоэкипировка. Прям выглядят как гражданские джинсы, но с усилением. Вот, думаю, тоже о приобретении. Если это более-менее серьезные покатушки, если кто-то более-менее серьезно ездит, то это важно. Такую вот экипировку иметь. Потому что я, честно говоря, как с него пойдешь, я с ужасом представляю. Еще один важный момент, тоже для людей, которые, такие же, как я, такие же, не сильные, не хотят заморачиваться, это зарядка этого самоката. Вообще литиевые аккумуляторы – это довольно-таки опасная штука, и нужно быть очень внимательным с ними. Если, не дай бог, произойдет возгорание, то это все очень-очень чревато серьезными последствиями. Возгорание, кстати, часто еще происходит с хлопком. Значит, во-первых, у меня есть в каждой комнате по внутришителю, да, ладно, это не суть. Но я вообще сделал себе так. У меня в прихожей в подъезде сделана решетка огорожена. Я там организовал место, розеточку, и там его заряжаю. Даже если он там загорится, в принципе, там гореть нечем. Там на стенах просто штукатурка, там бетонные стены, чисто бетон. Я думаю, там таких катастрофических последствий произойти не должно.
Поэтому имейте это в виду, не оставляйте ни в коем случае самокат на зарядке. Очень внимательно с детьми, да, потому что, дай бог, дети дома останутся, может произойти самовозгорание. Я на самом деле этого очень боюсь, очень опасаюсь. И самокаты стараюсь так хранить, чтобы даже если происходит ожог или возгорание, чтобы это само по себе потухло и никаким образом не отразилось на безопасности. Просто многие в этом не задумываются. Так. По поводу эргономики, управления и прочего. Вот лично мне тормоза не нравятся, ручки очень далеко тянутся, мне неудобно. Мне хотелось бы, чтобы ручки были ближе сюда, смещены. Это лично мое желание. Потом вот курок, да, мне он тоже не очень нравится. Я у одного дяденьки там с Казахстана, по-моему, видел обзор, и он, я считаю, абсолютно справедливо говорит о том, что вот так вот большим пальцем напрашивается, действительно безопаснее и логичнее. Это личное мое мнение. Я, конечно, ничего переделывать не буду, потому что не хочу с этим заморачиваться. Но у меня было пару не очень хороших эпизодов, да, когда вот случайно я дергал этот курок, он там дергался. Это не суть, но вот такие ситуации у меня тоже были. В целом, я скажу так, что самокат он очень мощный, чрезвычайно мощный. Такая мощь, она даже мне нужна. Я не представляю себе человека там 60-70 килограммов, которому действительно такой самокат очень необходим, при условии, что он весит 40 килограммов. Смотрите сами, я считаю, что можно выбрать что-то более другое, тем более, что сейчас есть и тест-драйвы, и всевозможные варианты. Вот. Далее, очень важный момент еще тоже гидроизоляция. Гидроизоляция я делал после покупки, мне делала их фирма Raptor TV, небезызвестный, уже упоминаемый здесь Леонид. Лично я с Леонидом не знаком, я его не видел, но был у них на точке, где они там катаются, где там видео все публикуются оттуда. Там у него есть работник Юрий, который мне делал эту гидроизоляцию. Как эта гидроизоляция сделана, я не знаю. Я не знаю, снимались ли там, лачились ли магниты, там, как это все сделано, ничего не могу сказать. Я обязательно буду разбирать это, скорее всего, да, потом впоследствии, и заодно посмотрю, как все выполнено. Может быть, даже сниму по этому поводу какое-то видео. Вот единственное, что мне не понравилось, не то, что единственное, что не понравилось, а нет, мне конкретно не понравилось, то, что вот я, например, сейчас вижу, да, это вот закрученные криво в деку вот эти болты. Я на самом деле с Леонидом связывался уже потом, там, через несколько месяцев, и по другому вопросу, по поводу установки тормозов Магура. И говорил ему, что Леонид, вот такая штука, а что вот у меня болты криво закручены? Он говорит, он мне ответил там радиосообщение, такие дела, там, резьба очень плохая, там плохо заходит, она выходит под углом, там, мы так мучаемся. В общем, как есть, так есть. Я не знаю, как там все будет выкручиваться, не пробовал, но думаю, что могут быть какие-то проблемы с этим. То есть вот в этом плане есть какая-то претензия, но возможно это даже не претензия, возможно это все так и есть. Опять же, я с этим вопросом никогда не сталкивался. Делая эту гидроизоляцию, стоила она, по-моему, порядка 7000 рублей, если не ошибаюсь. И делали мне ее около 8 часов. То есть я 8 часов самокат отдавал в работу. Кстати, сделали вообще, если сделали нормально, да, то сделали молодцы парни и быстро, и пошли навстречу. Вот Raptor TV, да, я бы сказал, что я в Питер уезжаю, и мне бы, конечно, хотелось бы успеть издать самокат и отправить ее транспортной компании одновременно в Питер. И, в принципе, мы одним днем все сделали. В этом плане как бы вопросов нет. Да, и наговаривать на кого-то я это не хочу. Потому что впечатление от нашего общения, да, от того, как все, если все нормально сделано, крайне положительно об этой конторе. Собственно говоря, все, то есть вот основные моменты, которые я хотел сказать, да, еще раз повторюсь, это рулевое, да, обязательно делать, однозначно смотреть в интернете, там, есть варианты и делать, 100%. Обязательно это свет, стробоскопчик какой-то поставьте, обязательно, потому что вы должны вас замечать, штука опасная, быстро едет и прочее. И желательно, да, ручка для переноски, это, конечно, кому как нужно, не нужно, я уж не знаю. И тормоза Магура, да, потому что дорогие тормоза, обязательно версия Клоза. Когда я поставлю Магуру, я, может быть, сниму еще видео по поводу Магура. И
еще один момент, хотел сказать, что когда вижу чуваков, особенно молодых, которые сидят на сиденье на этом, каждому свое, если что называется. Мне вспоминаются эти чуваки, короче, которые на электроколясках инвалидных ездят, да, и вот он такой едет, такой весь этот самый парализованный, и джойстиком управляет. И эти тоже такие сидят на своих табуретках вот на этих ездят. Смешно смотрится достаточно. Слушай. Вот. И поэтому мне кажется, что самокат, все-таки самокат, там нужно стоять, балансировать, такая прикольная штука, все-таки привычно в классическом моменте его использовать. Если уж хотите там сидеть, покупайте какой-нибудь электровелосипед или там, не знаю, какие-то штуки, там есть уже сейчас всякие разные. Вот, собственно говоря, я об этом хотел сказать. И еще последний раздел, касающийся безопасности поездок вообще в принципе. И то, что я подметил для себя, и какие у меня были ситуации. Я езжу по-разному, в том числе и по проезжей части, и по пешеходным дорожкам, по обочине, там, по-разному. Вот по поводу проезжей части. Я еще раз повторюсь, обязательно стробоскоп должен мигать спереди, сзади. Это обязательно, однозначно. Конечно, было бы круто, если кто-то бы еще придумал, как здесь поворотники замутить. Но я вообще в этом не шарю. Если вы готовы к решению, я, естественно, в это впишусь. Потому что поворотник это крутая тема. Я сам автомобилист и привык там обозначать свои маневры. И это круто. Второй момент. Вот очень часто распространенная ситуация. Мы едем в правом ряду, да, обычно самокатчики. Но если ты не псих, не больной, там, не какой-то там. Мы едем в правом ряду. Вот едешь, по дороге, тебя машина обгоняет. Да? В твоем ряду тебя машина обгоняет, и вдруг она просто решила поворачивать направо. То есть ты едешь, она поворачивает направо, она резко затормаживает, и вот этот момент, у меня было несколько таких неприятных ситуаций, можно влететь ей в бок. Кстати, я так сделал, из-за чего у меня здесь отсутствует крыло. Мы там с мужиком договорились. Просто, то есть тебя не воспринимаешь, что ты не можешь так быстро остановиться, да, потому что если ты будешь резко по тормозам, ты просто через зубы летишь. Вот. И либо там останавливается, у тебя тормозной путь будет не такой короткий, как у машины. Поэтому вот это, вы на это надо внимательно смотреть. Дальше. Вот ситуация, опять же, повторюсь, вот с этим вот курком газа, да, можно случайно газануть где-то, и там самокат куда-то поедет, там где-нибудь ты даже везешь его вот так вот, раз, курок чуть задел, он поехал вперед, ударил куда-нибудь там кого-нибудь, не дай бог. Вот, тоже второй момент вот опасный. И это в основном все, честно говоря. Пока что у меня других ситуаций не было, таких прям каких-то супер аварийных. Но опасно еще, когда едешь к машинам, да, близко, вот, кстати, тоже важный момент. И вдруг просто, у меня была такая ситуация раза 3. Вдруг неожиданно просто машина влево выезжает без поворотника, без всего, то есть он только завел и поехал. А тебя он просто там не увидел или проигнорировал, или специально это сделал, я уж не знаю по какой причине. И вот эта ситуация тоже опасная, и я считаю, что надо все-таки немножечко очень сильно смотреть. То есть нас, самокатчиков, не воспринимают пока что серьезно, ни автомобилист, ни даже инспектора ДПС. Я сегодня ехал там по Орджоникидзе на 50 км в час в втором ряду на скорости. Стоял экипаж, тормозил тачки. Меня просто, человек стоит, смотрит, такой раз. Вот, я пролетел мимо него. То есть, в принципе, даже не остановили, и я в частном разговаривал с инспектором, с этим Акапов, не самокатчики, там вот ездил в проезжей части, он сказал мне так, что, слушай, разрядки сверху не было, когда будет разрядка сверху, тогда мы вас будем уже тормозить, там сами разбираться. Пока ездите, вас пока не так много. Но я думаю, не за горами те времена, когда будет достаточно жесткое регулирование такого транспорта, потому что этот транспорт, он опасный, и надо очень четко себе отдавать отчет в том, что ты делаешь, особенно когда катаешься там по тротуару, где ходят дети, там, непредсказуемые люди, да, дети, там, животные какие-то бегают, там, не дай бог, можно очень здорово бегать. В общем, в принципе, это все, что я хотел рассказать, в общем и целом. И просто вот для сравнения, да, я взял на самокат, жена на ездит у меня, вот, как он, Xiaomi, как он называется, Xiaomi, не знаю.
Вот. То есть вот он, я его в поклон держу. Вот сравнение, да, с Dualtron. Ну, честно вам скажу, что это просто небо и земля. Это после вот такого самоката садиться вот на это чудо, ну, тем более с моей массой, это просто так смешно, это уже самокат для ребенка я бы назвал. Но все, что касается именно продукции компании Mini Motors, вот советую обратить на это внимание. Понятно, что кому-то там такого самоката вполне хватит, особенно людям с небольшой массой, и которым нужно доехать, грубо говоря, от дома там, не знаю, до офиса, там 3 километра. Вообще, зачем такого покупать чудо? Вот такого вполне достаточно. Но именно если хочешь какого-то экстрима, драйва, покатушек, я вот на даче планирую там погонять на рыбалку там, по летним дорогам, съездить по грунтовым, то действительно штука классная, вообще удовольствие получаю от него много. И, короче, если хотите, поняли, что ваше, берите и не пожалеете. Все, всем спасибо.